Здравствуйте все! Сегодня 6 января. Мы собрались в Ишеру, но Аня, проезжая к нам мимо Синопа, издали увидела вот эту красоту. Это Синопский пляж. Когда-то это был лучший пляж в Сухуми, он песчаный, назывался Медицинский. Здесь стоит какая-то эстрада. Сегодня или постоянно, пока не знаю. Ну а здесь вот один уже полностью шар, видимо, готов. Надувает второй. Видим, пламя иногда вспыхивает. Теплый воздух нагоняет вовнутрь. Воздушные шары были предусмотрены в рамках мандаринового фестиваля, который проходил в Гудауте. Но, возможно, они сегодня переместились и сюда, поближе к Сухуму. Может быть, какой-то праздник сегодня здесь. Люди уже поднялись на шаре. Поднимают, правда, невысоко. Тут, я не знаю, метров 10-15. Но говорили, какая-то цена там бешеная, чуть ли не 2500, чтобы вот так вот поболтаться в корзине. На второй шар тоже, видимо, идет посадочка. Второй шар тоже приземлился. Видимо, будет меняться состав в корзине. А здесь шар поддувают. Шары красивые, издали действительно как мандарины. Кстати, это российские. Вообще центр воздухоплавания считается город Великие Луки Псковской области. Там каждое лето происходит фестиваль воздушных шаров. Примерно в середине июня. Этот пляж более-менее благоустроен. И называется он Марнеро. Как рассказала Аня, раньше в Абхазии, в Сухуми был морской порт, поэтому вода, может, была не такой чистой. Ну и вообще было не принято купаться на территории Сухума. И поэтому люди уезжали купаться или на маяк, или же вот сюда. Историческое название вообще вот этого всего песчаного пляжа — Синоп. То есть было два места для купания. Ну а сейчас уже в самом центре проходит территория, где люди купаются, загорают. Здесь вот видно название пляжа современное — Манрепо. Ну а то, боже, видим, воздушных шаров поднялось опять вверх. Периодически их поддувают. Вот такая неожиданная красота сегодня. И день солнечный, ясный. И два таких ярких воздушных шара парят над Сухумом в районе Синопа. Ну вот в очередной раз корзина на земле. Что-то шар подспустился. Сейчас его еще поднадует. Тут же рядом парит квадрокоптер. Снимает всю эту красоту. Поддувают шар. Пока он наполовину. Ну да, в рамках фестиваля мандарин это проходит. Как-то он хочет на меня, по-моему, приземлиться. Я-то этого не очень хочу.
очень бесстрашная. Стоит и не боится, что ей на голову шар свалится. Ой-ой-ой. Я, пожалуй, отойду слегка. Ну, хотя вряд ли он упадет, прям упадет. Он все-таки надутый. Но мне даже кажется, эта тряпочка просто на голову свалится, уже с ног собьет. Аня там поднялась наверх, хочет его подтолкнуть. Его пока покачивает. Второй шар. Он сейчас снова поднимается в воздух. Но здесь пока шар еще развивается. Опять в нашу сторону. Пуфики тоже под цвет мандарина. Вон как высоко поднялся. Мандариновым бантом украшенные сосновые ветки на этом пляже. Такой интересный зонтик здесь сделан. Деревянный, с какими-то абажурами. Как будто бы дерево, и на нем висят соломенные абажурчики. Мандариновый шар спустился. Опять замена желающих покататься на шаре. Ну и второй шар готов уже взлететь, покатать желающих. Шары, но кто-то сегодня и купается. Солнце пригревает здорово, но ветерок прохладный. Но человек зашел и долго сидит прямо в воде, какой-то морж. В общем, воздушные шары летают, люди купаются. А мы двигаемся дальше. Прекрасный фестиваль Мандарин Фест устраивает мини-подлеты вот на таких воздушных шариках. Да, его не видно во весь рост. Вот как-то так. Ну вот шары, один вверх, другой вниз. Сейчас много частных пляжей. Один переходит в другой. То есть ранее Синопский состоит из многих названий современных. Включает в себя. Мы в Ишере. Костер разведен. Скоро он прогорит. И вот тогда уже можно будет делать шашлык. Пока все дружно моют овощи, фрукты. Солнце не село, можно работать. Зелень приготовили, салатик приготовили. Но главное, что готов, это Алене меренговый рулет. Сейчас еще один красивый уголок веранды. Интересные рисунки. Гирляндочка натянута. А над морем сейчас закат. Костер дымит. Но видно, небо красноватое.
Рулетов целых 2. Вот такие шедевры. Алена у нас всякие изыски готовит. Мало того, что они красивые, все съедобные, они еще и очень вкусные. Вот наш костер. Шашлыки готовятся. Овощи уже в фольге приготовились. Костер. И все это на фоне красивого заката. Все равно видно. Ой, теряется фокус. Когда мясо подходит уже, какая-то вторая или третья партия на подходе. Принесли пока на стол мясо, овощи. Лена мне зачем-то предлагает лаваш. Надя, поешь лаваша? Но я как-то мужественно отказалась. Остальное мне нравится больше. Колоночку только не Вся бросай, вкуснятина хорошо? на столе, Не бросай. а гости А в пока еще тарелках нифига. не собрались. Все где-то бродят. А Поэтому- когда все разложено по тарелкам, М. это еще красивее. Ну а вкус? Так, все боги за столом. Прерогатива Дошло время Алены. до Снимать свои рулетика. достижения. Меренговый рулет. Автор этого шедевра Алена смело разрезает этот шедевр. Пробовать не обязательно, мы и так знаем, что вкусно. Лена отказалась. Она уже знает, что и не надо пробовать. Ну а мы попробуем и насладимся. Все поели, сыты, пьяны. Дайте хоть что-нибудь. Но теперь 400. время монополии. Ну хоть так. На поле вперед. Где-то 2 миллиона. Вот вам. оно, 2 миллиона. Предрождественские Вам 2 миллиона. игры. Вечер сочельника. В наших традициях гадаем по книге. Я себе гадаю сначала пальцем, потом по страничке. Итак, В общем, в том году ей сулило все путешествие, теперь вся День. она в деньгах. Ну, видимо, тоже деньги эти пойдут на путешествие. ну, скорее всего, чтобы путешествовать, ни о чем не думать, а не просто выискивать дешевый билет до ближайшего гадюкина. Хорошо. Но вы можете контролировать свои действия и поступки. Именно на этом стоит сосредоточиться, если хотите перевернуть финансовую действительность. О, Ани подход серьезный и к гаданию. Она все это вслух не произносит, говорит, иначе все не исполнится. А так она надеется, что вот вся эта куча денег придет к ней, рядом с которой сидит Лена. Да. Подумайте сами, вы можете принять маленькие решения, но получаете вы их, решив начать действовать. То есть Отлично. думай и действуй. Видишь, как у тебя все твоя Ну, вселенная я о и тебе люблю заботится. двигаться. 35, Наши 380. Ну, ты миллионеры понимаешь, что считают она в 2 раза свою больше? выгоду на Признавай калькуляторе. победу. 61 миллион Вечер 130, перед да? Рождеством плавно переходит в ночь. Рождество на пороге.
Всем мира, здоровья, счастья. День перед Рождеством тоже прошел насыщенно. На дворе ночь, светит луна. А я на этом с вами прощаюсь. До новых встреч.